Здравствуйте, меня зовут Абраева Динара Булатовна, я лор-врач, взрослый и детский. Сегодня мы поговорим на тему храп. Что такое храп? Храп – это нарушение носового дыхания и появление звука определенного, то есть который слышен на расстоянии нашим близким, чаще всего появляется во время сна в горизонтальном положении, как у детей, так и у взрослых. Причины появления храпа, их бывает в в оториноларингологии несколько. То есть это искривленная носовая перегородка, то есть когда носовое дыхание затруднено, соответственно, у нас сужаются носовые ходы, и воздух, проходя через суженные носовые ходы, он, получается, резонирует и появляется храп. Вот. Второй момент – это аденоиды у детей и увеличенные миндалины, как у детей, так и у взрослых. Хочу отметить, что аденоиды бывают также у взрослых, то есть после 25 лет, после 30 лет. Это встречается довольно редко, но все же это бывает в практике. Еще одной причиной появления храпа является гипертрофия мягкого неба. То есть это когда у нас идет расслабленная мышца мягкого неба, она увеличена и также может перекрывать полость носоглотки, сужая пространство для дыхания и, соответственно, вызывая вот этот резонирующий звук, который мы называем храпом. Храп бывает как у детей, так и у взрослых, но причины появления храпа, они разнятся. Так, у детей причиной появления храпа чаще всего являются увеличенные аденоиды, то есть это небная миндалина, которая находится в носоглотке. Она начинает расти где-то с года-полтора у детей, и максимальный рост достигает к 7 годам. Аденоиды – это естественная такая вот защита для ребенка, то есть она является таким своеобразным фейс-контролем для микробов, для вирусов, бактерий, микроорганизмов различных. Но бывают такие случаи, когда ребенок часто болеет, частые ОРВИ, ОРЗ, ангины, когда у ребенка ослабленный иммунитет, также когда ребенок начинает поздно сморкаться, это все способствует увеличению, то есть, как в медицине мы говорим, гипертрофия небной миндалины или аденоидов. Но стоит отметить, что сами по себе аденоиды не являются заболеванием. Это анатомическое образование, которое в норме есть у всех детей. Вот. После 7 лет аденоиды не растут, и приблизительно к 12-13 годам они атрофируются и исчезают. Правда, не у всех. Если они не исчезают, это уже патология, это не норма, и стоит обратиться к врачу. У взрослых храп чем вызывается? Это искривление перегородки носа, нарушение носового дыхания, это хронические гаймориты, воспаление околоносовых пазух носа, то есть синуситы хронические. Также храп бывает конечно, это не лоровская причина, но чаще всего тоже мы сталкиваемся с этим, это ожирение, то есть когда у нас жировая клетчатка, подкожная жировая клетчатка, она сужает просвет носоглотки и, соответственно, носовое дыхание и затрудняется, появляется храп. Полипы полости носа и около носовых пазух также способствуют появлению храпа. Вот смотрите, когда человек храпит, это говорит о том, что сужаются носовые ходы и верхние дыхательные пути, они сужаются. Иначе бы звук, вот такой как храп звук, он бы не появился. Соответственно, когда человек храпит, поступает мало воздуха в легкие, соответственно, через легкие в кровеносное русло. И первая опасность храпа – это гипоксия, то есть низкий уровень кислорода в крови, а без кислорода ни одна реакция у нас в организме не проходит. Но стоит отметить, что человек с храпом или ребенок может жить довольно-таки длительное время. То есть это не будет сразу так вот раз, и как человек задохнулся или что-то такое вот в этом роде. Нет. У нас в организме есть компенсаторные процессы, то есть организм постепенно привыкает ко всему.
И даже если, например, у нас нос плохо дышит, мы начинаем дышать ртом. Если одно ухо плохо слышит, мы начинаем лучше слышать другим ухом. То есть механизмы нашего организма, они настолько совершенны, что он приспосабливается ко всему. Соответственно, человек с храпом может жить достаточно долгие годы и даже десятилетия, но это будет отражаться на его общем иммунитете, на его организме. То есть сосуды уже будут перестраиваться по определенному типу, то есть они будут привыкать к этой гипоксии, они будут находиться в суженном таком состоянии и могут беспокоить тогда вялость, слабость, головные боли. То есть могут быть нарушения со стороны вообще не уха, горла, носа, а по другим органам нарушения. И человек не будет знать и не будет предполагать, что причиной этому всему является недостаток кислорода. То есть, что симптомом является храп, причина недостаток кислорода, а первоначальная, изначальная причина – это, например, искривление носовой перегородки или хронический гайморит, либо же полипы полости носа, либо около носовых пазух носа. Поэтому всегда важно знать именно первопричину появления тех или иных симптомов, того же храпа, как у ребенка, так и у взрослого. Есть еще такое состояние апноэ. Апноэ – это нарушение дыхания, то есть остановка дыхания во время сна. Человек периодически, например, когда он храпит, и носовые ходы, дыхательные пути, они сужаются, в какие-то моменты они могут полностью закрываться. Это состояние и называется апноэ, от нескольких секунд до определенного времени. Ну, конечно, до минуты, например, да, это редко, конечно. Чаще всего это состояние длится несколько секунд. Если появляется апноэ, то есть это остановка дыхания во время сна, это уже нужно бить тревогу, уже нужно обращаться к лор-врачу. Также есть у нас специалисты по храпу, это именно врачи, лор-врачи, которые пошли по узкой стезе, получили специализацию, их называют сомнологи. То есть это специалист, который занимается именно проблемами храпа, как у детей, так и у взрослых. Какие анализы можно сдать, если у человека храп появился? Или если вы заметили, что у вашего близкого человека храп? В первую очередь это нужны анализы крови, чтобы посмотреть уровень гемоглобина, то есть это можно сдать анализы на ферритин, это железо, потому что гемоглобин, железо, они напрямую связывают кислород и разносят его по органам и тканям. Можно сделать компьютерную томографию пазух носа, либо рентген пазух носа. Также можно будет сдать анализы бактериологические посевы из носа, из горла на различную микрофлору, то есть это грибы, это бактерии, это вирусы, то есть, чтобы выяснить причину. В любом случае весь спектр анализов, то есть это либо анализы крови, либо это анализы инструментальные, как рентген или КТ, это назначается вашим врачом, то есть чтобы вы не сдавали лишние анализы. То есть, поэтому всегда должен быть специалист, который вас направит. Всегда важно помнить, что важно следить за своим состоянием и за состоянием своих близких, за их сном, высыпаются они или нет, есть ли у них храп или нет. Если вы хотите помочь себе или своим близким, друзьям, то необходимо обязательно пойти к специалисту, то есть это тот же лор-врач, врач ухо, горло, нос, либо специалист-сомнолог. Но не везде есть сомнолог, не в каждом городе, поэтому этой проблемой чаще занимается лор-врач, и консультация, прием, осмотр именно этого специалиста необходим в данном случае, когда у нас есть храп. Спасибо большое за внимание. С вами была Абраева Динара Булатовна, лор-врач, как взрослый, так и детский. Ссылку на мой инстаграм вы можете посмотреть внизу под этим видео в описании. До свидания.